Азербайджанцы и не азербайджанцы. Война – это плохо. Война – это античеловечно. Война – это смерть, разрушение, голод, бедность, вдовы, инвалиды, сироты. И вряд ли на свете найдется вменяемый человек, который будет утверждать, что война – это не трагедия отдельных индивидов и целых народов, а их праздник. Но война – это еще и суровая реальность, срывающая маски, лакмусовая бумага, выявляющая параллельно самые высокие нравственные ценности и изобличающая гниль. Человечество прошло многовековой путь развития, но войны, к сожалению, не канули в небытие. Человек мог погибнуть на войне и в Древнем Риме, и во время нашествия Тамерлана, и во Вторую мировую. Гибли 2 года назад, в Карабахе. Гибнет сегодня и в Украине. Такова реальность наших дней. И мы, азербайджанцы, прекрасно знаем, что это такое. Начиная с 1988 года тысячи наших соотечественников пали от рук армянских националистов. В ходе последней крупномасштабной войны, в 2020 году ценой за освобождение оккупированных территорий стали 3000 жизней азербайджанцев. Что поделать, порой непонимающего слов врага приходится уничтожать, чтобы последующие поколения могли жить полноценной жизнью, и приходится жертвовать за это жизнями своих. И 44-дневная война продемонстрировала всему миру волю, единство и мужество азербайджанского народа, его сплоченность и самоотверженность. Практически каждый помогал фронту как мог. Практически каждый. Но были и исключения. В ходе 44-дневной войны, когда практически весь мир ополчился на Азербайджан, для нас важна была любая поддержка. Ожидали мы ее и от этнических азербайджанцев, проживающих за рубежом, в том числе и в России. В особенности от тех, кто смог в какой-то мере проявить себя, завоевать известность в той или иной области. И нужно признать, большинство наших соотечественников не подвело, помогали кто чем и как мог, кто материально, кто морально. Вспомним Юлия Гусмана, который в разгар военных действий заявил, что война, конечно же, плохо, на 7 районов оккупировано и армяне не хотят договариваться. Или же Фархада Ахмедова, который в открытом письме проявил свое истинное лицо азербайджанца. Вот лишь небольшая цитата. Кто взорвал ситуацию в Нагорном Карабахе и во всем Азербайджане в 1988 году, во имя чего потекли реки крови, и несчастье пришло на азербайджанскую землю. Зачем погибли десятки тысяч людей и гибнут сегодня в пожаре войны? Я отвечу: во имя удовлетворения амбиций армянских националистов. Или же вспомним руководителя отдела по связям с дипломатическими инфраструктурами ТАСС Саадат Кадыровой Хрупкой, красивой азербайджанки, которая жестко поставила на место печально известных Соловьева и Затулина. Вот что она говорила по российскому телевидению. Не могу не отметить, что президент России Владимир Путин неоднократно подчеркивал, что война идет на территории Азербайджана, и все попытки армянской пропаганды втянуть АДКБ не увенчались успехом. Армения осуществляла бесчеловечные ракетные удары по Гянже и Барде. Цинизм армянского руководства, которое обвиняло Азербайджан в бомбежках собственного народа ночью, является продолжением этого же вранья. Конец цитаты. Отметим, что была создана петиция Союзом армян России с требованием уволить Кадырову с занимаемой должности. Ее уволили, но азербайджанское государство не оставило ее в обиде, обеспечило работой. Помним и Фархада Ибрагимова, политолога, и других наших соотечественников, воевавших на фронтах информационной войны. Во время тавузских боев сотни грузовиков с абрикосами, черешней и другими фруктами из Армении не были допущены на территорию рынков Фуд-Сити. Армянские бизнесмены несли колоссальные убытки, из-за чего в Ереване забили тревогу. Армянские дипломаты пытались вступить в переговоры с руководством Фуд-Сити, однако их выпроводили, даже не став слушать. Принципиальная позиция, проявленная Годом Нисановым, Ильхамом Рагимовым и Вагифом Мамишевым, вызвала одобрение у миллионов азербайджанцев. Ведь бойкот армянских товаров в столице России, где очень сильна армянская диаспора, весьма смелый шаг. Но азербайджанские бизнесмены ясно дали понять, никаких деловых отношений, хоть как-то связанных с Арменией, до тех пор, пока она не откажется от своей агрессивной политики,
в отношении Азербайджана не будет. Сегодня азербайджанцы благодарят Года Нисанова, Ильхама Рагимова и Вагифа Мамишева за проявленную ими солидарность. Массовые митинги протеста наших соотечественников против провокаций и агрессии армянской военщины состоялись у посольств Армении в Лондоне, Берлине, Варшаве и так далее. Некоторые акции переросли в стычки с армянскими провокаторами, пытавшимися устроить беспорядки, чтобы бросить тень на азербайджанских патриотов. Однако помним, во всяком случае должны помнить мы и тех, кто очень быстро и решительно отмежевался от нашей правой борьбы. Ради чего они так поступили, ради положения, денег, должности или чего-то еще, не имеет абсолютно никакого значения. Главное, они были не с нами. А если ты не в одном окопе со своими братьями и сестрами, со своим народом, то каких? То дополнительных дискуссий не требуется. Так было у всех народов и во все времена. Долгие годы наши соотечественники с гордостью следили за Ирадой Зейналовой, российской журналисткой, азербайджанкой по отцу, работающей на НТВ. Кроме нее на российских каналах работает младшая сестра той же Ирады Зейналовой, Светлана Зейналова, на канале «Россия-1». А на «России-24» работает еще Наиля Аскерзаде, но маски была сорваны осенью 2020 года. Когда все ждали от них проявления гражданской позиции, да что там гражданской, просто справедливой позиции, выяснилось, что для них гораздо важнее дружба с одиозной Маргаритой Симоньян, нежели все остальное, происходящее в мире, в том числе и на ее исторической родине. В отличие от Ирады Зейналовой, Маргарита Симоньян болела за свою историческую родину, Армению, хотя по ее же признании, она никогда не была в Армении. Когда Армения проиграла войну, и Пашинян подписал акт капитуляции, Маргарита Симоньян, в отличие от Ирады Зейналовой, от злости написала в Твиттере: «Тварь, гори ты в аду». А Ирада Зейналова, Светлана Зейналова, Наиля Аскерзаде молчали. Показал свое истинное лицо и Равшан Аскеров, участник интеллектуального клуба «Что? Где? Когда?». Признаемся, что многие из нас также долгие годы радовались его успехам и огорчались неудачам. Но вот пробил час, и когда ежедневно сотни сыновей отдавали жизни ради отчизны, Равшан Аскеров, сидя в своей уютной квартире в Москве, предавался философским размышлениям, которыми поделился на своей странице в Facebook. Суть всего опуса можно было вместить всего в двух предложениях: «У меня и моих детей нет родины, я без роду и племени. Пошли вы все». И сегодня очень часто в новостных лентах и азербайджанском сегменте социальных сетей стала появляться информация, связанная с Аскеровым. Дело в том, что Следственный комитет России возбудил против него уголовное дело с формулировкой «распространение заведомо ложных сведений, оскорбляющих и порочащих память великого российского полководца и защитника Отечества маршала Советского Союза Георгия Жукова». Рвение и интерес наших соотечественников к своему земляку понятны. Но, на наш взгляд, реакция на любое действие должна быть адекватной и соразмерной, ни больше, ни меньше. Как говорится, какой привет, такой и ответ. И потому, господа, просто забудьте и об Аскерове, и о Зейналовой, и обо всех им подобных. Они сделали свой выбор, у них свой путь. И там, куда они идут, нет ни Азербайджана, ни азербайджанцев. Не беспокойтесь столь бурно, что с ним произойдет, поберегите нервы и энергию для более рентабельных и полезных дел. С чего это вдруг Отечество должно беспокоиться о том, кто отрекся от Отечества? И отныне, и присно, и во веки веков для нас не должно быть разницы между Зейналовой, Аскеровым, Элтоном Джоном, Бен Ладеном, Муллой Омаром или Кончитой. Это не наши, это чужие. Они не азербайджанцы, азербайджанцы не они. Да, и не обманывайтесь на имя и фамилию этих людей. Это единственное, что осталось в них азербайджанского. Хотя, и это дело поправимое в ближайшем паспортном столе. На этом сегодня все. Если вам понравилось данное видео, то не скупитесь на лайки и комментарии, а также обязательно дополните мнение экспертов своей точкой зрения. Мы же прощаемся с вами, чтобы уже совсем скоро вновь выйти в эфир и рассказать о самом важном, интересном и спорном. Оставайтесь на связи, друзья. До встречи!